Так, слушайте, ну что, кто забыл? У нас же есть еще такой DAF на продажу. Он еще не продался. Я просто его давно не показывал, потому что мы ждали полировки. И вот отполировали его. Гляньте, что у нас получается. Завтра делают химчистку, и он готов уже вылетать в продажу. Будем добавлять его на авторе. Это 18-й год. 450-й мотор. АДР для небезпечных фантажив полностью на легкосплавах. 600 на нем пробег, 1000. Вот такая вот история. Один паловый бак. Легкосплавный диск, и залышек по резине вообще топовый. И он на полной комплектации. У него кабина на подушках, у него стояночный кондиционер, у него ночной замок, у него есть холодильники. Короче, он в очень классной комплектации. И для необеспеченных монтажив кому адеяровская машина нужна, цена будет 32 тысячи долларов. Ребятки, можем сделать с НДСом. Согласитесь, да? Это уже в новой рестайлинговой будке. Видите, скосы есть. Что, завтра уже буду показывать, когда сделают химчистку. И все. Ну, вот эти еще эти я бы ну, покрасил бы, слушайте. Тут залышек вот такие вот. Все. Очень нравится мне данный автомобиль. Поэтому, кому интересно, пишите, звоните.